Сегодня хороший день, потому что... У меня хороший день, потому что я сегодня в сане пришла первый. У меня хороший день, потому что я играю с Димой Морозом. Сегодня хороший день, потому что я снова вас сегодня увидела. И надеюсь, что наш день сегодня пройдет радостно и весело. Я вам приготовила небольшой сюрприз. Это фотографии вашего лета, да? да? А вы не хотели бы проводить наше лето? Как-то да. весело. Да. Что мы можем с вами организовать? Я знаю. А еще что? Давай. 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 А еще что мы можем? Игры. Может быть, мы с вами организуем праздник? Да. Давайте мы сейчас присядем и подумаем, как же мы можем его организовать. Мы с вами решили, что мы можем организовать праздник, да. праздник. А что же будет у нас на нашем празднике? Гости. Гости, это самое главное. Ну, как мы их будем приглашать? Приглашение мы будем А вот если мы будем петь, мы какие песни будем петь? А еще про что? Про цветы. Про детский сад можно? Хорошо. Если у нас будут песенки, мы будем какие-то новые учить или вспомним старые? Старые уже вспомним. Песни будем петь. Еще что будем делать? Танцевать, играть. А, танцевать. Что будем мы танцевать? Какие танцы? Где-то Кто-то узнал, может какой-то новый танец? не изучил новых танцев. Нет. Нет? Значит, у нас только помощь можно ожидать от Натальи Александровны, да, и Надежды Леонидовны. Хорошо. Мы определили, что мы будем с вами петь песни, танцевать, еще что будем делать. Стихи читать. Где мы выберем эти стихи? Сальки. А Санки. кто вам поможет их Я. Yes. Мы с Ниной Михайловной вам можем подобрать стихи, да? Yeah. А еще кто может вам помочь? подобрать стихотворение. Мама, Конечно. И, и брата, и, и сестры. Вам могут и папа, и мама помочь выбрать стихотворение, которое вам и. очень нравится, да? И. Так, и. хорошо. Будем петь и. песни, танцевать, и. И рассказывать и. стихи. И. Посмотрите, как у нас и. много дел. И. А осталось и. у нас, ребята, и. с вами сегодня день, среда, завтра четверг, пятница и в понедельник. Но в понедельник у нас уже с вами праздник. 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 Нам нужно подобрать репертуар, это значит песни и танцы. Да, Нам да. нужно подобрать какие-то стихи. Да. И... Нам нужно подобрать игры, которые у нас будут на празднике. Да? Праздник. И украсить зал. Да. Посмотрите, как Почему? много у нас сделано. Чтобы нам не забыть, мы что можем с вами сделать? Список. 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 Составит. Список составить? Да, список, Написать. А вы сможете его прочитать, если я, например, напишу вам этот список? Нет. Нет. Да. А как, чтобы вы запомнили, мы не, я что не, мы можем сделать? Нарисовать, что, что делать надо. А? Да, вы... Среда сегодня, да? Четверг, Шесть. пятница Пять. и понедельник. Да? Да. Вот у нас уже нарисовали песенки и танцы. Когда мы можем да, это да. уже сделать? Мы уже сегодня сможем это на... спросить у Натальи Александровны? Нет, мы же. Можем можно. уже, да? Тогда... Это у нас стихи. стихи. Когда мы с вами понесем по, по, это, стихи, которые вы выберете? В четверг или в пятницу? В пятницу. Так, вот давайте. Артем встанет сюда. И к нему встанут те, кто хочет, чтобы при, принесли стихи в пятницу. Вика хочет, чтобы принесли стихотворение в четверг. Сюда желающие, кто хочет, чтобы в четверг принесли стихи. Четверг. Рома, ты когда бы а в, в четверг или в пятницу? Да. В пятницу, да? Я в И давайте смотреть, когда понесем, значит, выбранные стихи. В четверг. В четверг. В четверг. большинство, потому что, да?